пятом, в крещение все окосели, и мороз, и столичная, 40, закусывай, Дусь. И лежала в снегу не Россия, для бабки Россия, а для мамы простой и понятный Советский Союз. Были запуски спутников, план, профсоюзные елки, дефицитный кремплен, и у девушки в парке весло. И вот в эту страну из роддома в Синарском поселке притащили меня без отцовщину, шворку, хайло. Через пару годков наш сосед, КГБшник Карасик, нахлебавшись, базлал, что взорвали армяне Москву. Вот там, 77-й, я сбежал из чертовых ясен, а Карасик пропал. Может, с Богом ему вранью. В 5 я знала от бабки про Сталина, зэков и Буху. Приносила дядь Коля добавку из нашей пивной, но молчала, как ты. В раз прорвала Чукушка и сука, а потом же Мишка, ну тот олимпийский, смешной. Как же он улетал, как мы плакали в 80-м. Я не плакала так, в ноябре через парочку лет к нам со скорбным лицом притащилась вожатая НАТО и сказала, что траур, товарища Брежнева нет. Не дошло до малявки, что это скончалась эпоха, что ее напоследок, по слухам, уронят в гробу. А на кухне ворчала соседка, бывалая Роха, сейчас закрутит Андропов, гляди, не сорвало призьбу. Закрутил бы, да помер. Ох, Роха, глядела ты в оба. 10 стукнуло мне, так сорвало, завякай, заплачь. Орденами висят Сумгаит, Карабах и Чернобыль на твоем пиджаке. Не отмоешься, чертов горбач. Паспорт, паспорт, 16. Помада, китайские тряпки, навороченные кобры, конфетный, сшибающий дух. 90. Да, 1. Я помню, как плакала бабка. Павлов, жарко горели бумажные сотни старух. Им в аду догорать, чтобы пламя под вами погуще. Что, я злая? Да что вы, они ж реформаторы, сэр! Детство кончилось, точкой стоит Беловежская пуща. В общем, в том же году, как закончился СССР. Между фоток, свадеб и пирушек, первомайских флагов и шаров отыскалась и вцепилась в душу фото нашей группы фельдшеров, будто через мокрый старый мостик в ельцинские гибли места. Были мы ранетки 90-х, водка, наркота и нищета. Да, ранетки, это наше имя, яркая, приманчивая масть. Трое девок стали плечевыми, а десятка попросту спилась. Пятерым от Герыча приветик, двух убили. Бизнес, господа, нам по 40. Нет уже и третий. Вот такая, братцы, лабуда. Молодые ранние, ранетки, в небо прямиком в такую рань. Да, ранетки, Богом монетки, да. За поздних отданная дань, поздняя, заплачена. Живите хоть до 90 с чем-то лет. Сыплется на мой садовый свитер белый-белый яблоневый цвет. Ветерком прохвачен продукт, две ранетки, смех не беда. Кажется, на миг войны и смуты на Руси не будет никогда. Вот на той неделе, вы знаете, у меня произошла личная трагедия. Умер герой вот этого стихотворения, не сказка про Колобка. И я не знаю, что сейчас будет. Мне кажется, ничего хорошего. А у Ленки кукла ростом с нее, домик розовый с картонной трубой. На окошке надпись «Кукла в наем», на крылечке куклю зон голубой. А у Ленки Павел Федорович дед, по утрам он ей косички хлетет. Ленке 40, нет мозгов и привет.
Ладно, примите. А у Ленки батя южных кровей, легкой жизни ищет южная кровь. Как увидел дочь криво покривей, сразу смылся, съел морковку, любовь. Ленке стукнуло 11 лет, бабка с мамкой как-то разом ее. А у Ленки Павел Федорович дед, деда бай, колобок, колобок. Слух читает перед сном колобка, спили нося, баю-бай, ай-люли. У лисицы на конце языка, тихо вздрагивает колоб земли, приготовился скатиться, пропасть, только рано наливать упокой. Павел Федорович лисицыну пасть затыкает ослабевшей рукой. Павлу Федоровичу 100 без годка, 2 инфаркта, миокард не болит. Очень страшно на конце языка колобку щенячьей глупой земли, потому что тетя Ира, родня, не поймешь, какая, вечно ворчит. Ну, избаловал, без ванны ни дня, куклы, платья, пастила, калачи, вся та пенсия на Ленку идет, то арбуз ей в январе, то гранат, не допет лишь кто из них идиот. Есть на свете дом такой, интернат. А у Ленки кот игрушечный брысь, 8 мячиков для куклы кровать. Павел Федорович, ты только держись, ты ведь знаешь, что нельзя умирать. Пирожками желтыми от жира, мячиком, билетами в кино. В детстве я ничем не дорожила, знала, что отнимут все равно. Схлипывала тихо в темных сенках, обождите, вырасту, стерво. Ржали Мишка и сестрица Ленка, палачата детства моего. Хмурила ребяческие брови, стыла на ветру, топтала гать. И дошло свое до дна, до крови, никому при жизни не отнять. Есть неотбираемое в мире, где в царях дурные палачи. Бархатцы на бабкиной могиле и окно, раскрытое в ночи. Мой хороший, я не бью на жалость, вспоминая Мишку палача. Все из детства я любить боялась, чтоб не отобрали хохоча. Нынче небо с изморозью ситым, до зимы совсем немного дней. Возле мерзлых досок и калиток я люблю тебя еще нежней. Просится домой, толкает дверь крупной головой соседский кот. Мой хороший, можно я поверю, что тебя никто не отберет? Ох, ветерка мучилась, ох, мороз крещенский крут, чьи следы по снегу чистому к моему крыльцу ведут. Все готово. Булки с вишнями, чайник с чаем, винегрет. Только к бабе так притиснешься, что и смерти вроде нет. Прилюблен перебобчивый, променяет запятак, то реба, то рожу скорчила, то позырила не так. Вот и ждут бабенки к ужасу, чтоб сказать потом, живи. Недолюбленных простужен, на ветру недолюбли. В кухне шкаф, поднос из жесткого, кот из миски виска съест. Недолюбленный Христос-то ведь Бог пустил его на крест. Зашуршу рубашку сица, уведу на небеси. Перелюбленный, катись вам колбасою по Руси. Пропадать щербатым рубликом оказалось чистый клад. Любят только недолюбленный. Перелюбленных хотят. Она в снегу, фонарь едва горит, ночь, улица, аптеки нет, и ладно. Пойдем с тобой зачем-нибудь в магнит, за солью, манкой, пастой, шоколадом. Тетрадок взять по 8.50, записывать не байки, просто вы. Что вышло из народа, мне твердят. Ну ладно, пусть, чтоб вы в него входили.
ходили. В тетрадках и солдаты, и поля, окраины, венчуги, бабы, гари, страна. Она не стоит ни рубля, она как жизнь, не спросит и подарит. Страна в снегу, простудный кашель стих, сырой сосулькой давится, болеет. А на моих веревках бельевых играет фрейлих с грустной евреей. И у подъезда Борька Пастернак, пришедший со второй чеченской психом, на лавочке смолит сырой табак с коровьевым и алканавтом Михой. А бабка Перелюбкина спалят, рассеялись тут, а в галаштанны баре. В тетрадках, будто снег, лежат поля, окраины, солдат, баб, гарь. Ходите, кто на плаху, кто домой, а кто на бой, никто не выйдет нищим, ведь у меня роман с моей страной, страниц на 300, может быть, на 1000. Страна в снегу, насколько нашим ля, зачем-нибудь на пару в сумрак кай. Вы вспомните меня, когда поля, окраины, старухи, бабы. Да. Что, сладкое? Сыночек, очень. Бери льда, закусим брюд. Стоят старухи на обочинах и землянику продают. 200 владельцев Ауди. Купите свеклу. Отвяжись, Эльдар, я от пейзанок в Ауди. И мимо пролетает жизнь. Не так давно пищала барыня, сверкая лаковым плечом. Иван, да осади же карева, старуха, ягоды почем? Ах, баре, пироги на блюдце. Ать два и слопали пирог, реформы, войны, революции. А бабки те же вдоль дорог. И нам стоять прочнее прочного, дышать и хлебом, и сосной. Пока старухи на обочине торгуют ягоды весной. Александр Грибоедов, Фадею Булгарину. Любезный мой Фадей, я нынче занемог, и воздух нехорош, прокисший теплый рислинг. Каханый мост Цепан, дорога, что остров. Лишь тем хороша, что можно спать и мыслить. Отечество Фадей имеет два лица, Русь и Россия, пан, как вера и поверье. Никак не избежать российского свинца и русским головам, и русским подребьям. Что внешние враги, за шкирку потряси, мы сами изнутри всегда себя косим. Не будет никогда покоя на Руси, не будет никогда спокойствия в России. И кандалы звенят, и пишутся дела, и к вилам, не к перу протягивают руки. Любезный мой Фадей, Анина тяжела, беременность к войне, несчастье, разлук. Как хочется, Фадей, с визигой пирога не резать бы, ломать. И молока порно. Вот вспомнилось, с чего ругался мой слуга. Че, ошибка, умный, что ли? На Дмитрия Портнова. Тут вроде бы ему не выкроил карман. Да это ерунда. А выражение прелесть. Ведь только на Руси, в России мост Цепан шибают не за дурь, за ум почти не цель. По повозке нашей бог проломлен в третий день, не починить в пути, груженный воз ударил. Поймешь ли ты меня, любезный мой Фадей? Я государство раб, а ты-то государь. Кончаю нездоров, рука и лоб в огне. Рад буду получить письмо от мост Цепана. Здоровья не желаю, не пригодится мне. Твой навсегда. АС. Верста до Тегерана. На Москве пироги до баньки, до Вороньи хрипатый крик.
Камергер долгорукий Ванька поправляет крутой парик. Че, куда подадимся, Ноня, ваше величество, слышишь, ась, девок мять? И рванули кони, вороная лихая масть. В баньке кушает блин с коронной, редкозубый седой Кощей. Где ты, Ванечка? Со царем я, мне сисясту, ему Тощей. На Москве от свечного воска в старой церкви лоснится пол. У царя-то гутарит, Господ, брешешь, немец его извел. Вынимает Кощей просвирку, ест глазами святой покров. У Ивана в ботфорте дырка, у царя на перине шов. Бьется в жилочке под ереной кровь Романовых, ох, горька. Где ты, Ванечка? Со царем я, холодеет его рука. На Москве галуны награды, зраный зад и худой доход. Выше влезешь, больнее падать мордой в клюку сырых болот. Ох, береза, промерзлы стены, тишь могильная синева. Злой Кощей не сбавляет цены, хороши у него дрова. Сколь я выпил вчерась, не помню, блазнив чё-то Москва, поля. Где ты, Ванечка? Со царем я, в кабаке пировали, бля. На Москве армячишка новый снял с купца полуночный люд. Слышь, помалкивай, скажешь слово, сразу дело тебе пришьешь. Кнут наладил Кощей гугнявый, тянет лапы к Ивану в глушь. Умирать есть такое право на Москве, на Руси, Ванюша. На дороге навоза комнат, площадей не видать во мгле. Где ты, Ванечка? Со царем во московской сырой земле. Калитка, лавка, листья клейки, на ум приходит зеленя. Ты чьих же будешь, Голошейкина? Старуха спрашивает меня. Бабуся нынче кости старые, согрела майское тепло. Такаш высока, дикошарая, и платье на груди мало. Весь оплаш сходится с Татьяной-то, жила у лога на краю. Стою, в груди стрелой натянутой, про бабку Таню, про мою. И вот уже идем чаевничать, смешной старушечий уют. И подстаканничек полковничий, как президентша, мне дают. Людское людям, Богу Богу, а сушки хоть бы и царю. Я с бабкой, что живала впроголодь, опять про голод говорю. Про то, как Танька Голошейкина получку, чтоб долги отдать, делила, звякала копейками, ругаясь мать да перемать, в остатке лишь на лук с черняшкою, вот так она жила была. Над церковью пустыми чашками лежат крутые купола, а Годунов из рая Адали глядит, поднявшись в полный рост, как с неба тихо крошки падают на острия кремлевских звезд. Он помнит о великом голоде, а бабка 33-й год, а шмет полова шмых в журцурепка желуди и снова сушки мне сует. Мы хуже их, блудницы, мытари, ошметки сала на ноже. Мы в первом поколении сытые, а кто-то сытник уже. Нагрелся под стаканник злончик. Ты ешь давай, бабуля, ем. Дай Бог, чтоб сытость не закончилась, и чтоб она не стала всем. Я оттуда, где русская печь, где замерзла китайская вишня, сохраню я уральскую речь, Щебакову, картонную, руднишу. У меня Бибигуль не брежит для каких-то Алешек и Ванек, тех, кто служит, и тех, кто сидит, напечет не ватрушек, а шамик. А с бабенкой лежись, не ложись, а не то заколеешь красивый. Ах, прабабка, скажи мне, ланись, рявкни, прадед, чтоб баз гнулся в лыбу.
эти крохи я буду беречь. А припрет, напишу на заборе, чтоб впадала уральская речь тихой каменкой в русское море. Я всего лишь с Урала, ага. Золотая российская одурь, подрываю с собой берега, чтобы пили уральскую воду. Торкать, робить, воздырнуть куды, ладить, блазнить, обрямкаться, но нет. Я всего лишь кусочек руды у России и дрою влады. Измениться вот это мнение. В общем, дурочка, стрижены косы. Сохрани ты меня, сохрани. Дроля-боль, Москва, долгоносая.